Добрый день, дорогие козероги, добро пожаловать на мой канал. И в этом видео я расскажу ваш гороскоп на осень 2024 года. Да, дорогие, это осень силы, присаживайтесь поудобнее и будем с вами планировать. Получается уже октябрь, ноябрь и декабрь 2024 года. Да, ребята, работы много, не просто так это видео называется «Осень силы», потому что задал тон этой осени коридор затмений, в котором мы все с вами еще находимся. И козероги первой декады, скажу, ребят, у вас период-то не из простых, если вы смели заметить, да. Ребят, козероги первой декады – это те, кто родился в декабре, козероги второй декады, кто родился с 1 по 10 января, козероги третьей декады, кто родился с 11 января по знак зодиака Водолей. Да, ребят, вот такая градация, и сейчас у нас в коридоре затмения, я бы сказала, сложные задачи своей реализации, решения вопросов, проблем, задач, называйте это как угодно, да, кармических задач, проходят именно козероги первой декады. Ребята, я надеюсь, у вас здесь все сложится, все получится, и эта тенденция сохранится, пожалуй, до конца 2024, что касается для козерогов первой декады. У козерогов третьей декады все гораздо проще с кармическими задачами. Вопросы просто в жизни появляются полегче, попроще, поэтому здесь дерзайте. Но скажу так, что здесь, конечно же, у нас с начала сентября Плутон вошел в знак зодиака Козерог, и вот те козероги, которые третьей декады родились прям вот на стыке со знаком зодиака Водолея, прям чувствуете вот эту мощь, напряжение, действие, активность, амбиции. Это плутонианская сила. Плутон пробудет еще в вашем знаке до конца ноября, поэтому используйте эту пробивную силу и мощь, дорогие козероги третьей декады, для того, чтобы построить бизнес, заработать денег, подняться. То есть эта планета раскачивает вот самые сильные, мощные, амбициозные стороны, связанные с финансовым, социальным статусом, с местом под солнцем, я бы так сказала. Но при этом нужно трансформироваться, постоянно в себе что-то менять, постоянно выходить на новый уровень, постоянно подниматься и не пасовать перед трудностями. То есть Плутон вас как бы закаляет. Да, что касается периода после коридора затмений, то у нас 2 октября, слава богу, заканчивается коридор затмений, заканчивается он солнечным затмением. Это же у нас новолуние в Весах, период, скажу, что после коридора затмения начинается такой, знаете, ребят, агрессивно, потому что у нас Солнце в этот момент будет в квадратуре с Марсом. Марс у нас сейчас в Раке, и я бы так сказала, для козерогов второй декады период, когда хочется поругаться с близким. То есть, ребят, козероги второй декады, будьте, пожалуйста, аккуратны с домочадцами, будьте, пожалуйста, мудры, сохраняйте, я бы так сказала, нейтралитет, да, для того, чтобы не испортить отношения, да. Сложно будет это сделать, но постарайтесь. Во всяком случае, при применении мудрости, терпения, любви и понимания должно получиться, да. Здесь скажу, что этот период временный, всего лишь недельку после коридора затмения поштормит козерогов второй декады. Козероги первой декады, ребят, скажу так, вы начинаете как раз-таки вот эту историю с коридора затмений, решайте задачи, как вы можете договориться, как вы можете сохранить субординацию, дипломатию, как вы можете выйти из каких-то сложных ситуаций в жизни, в которых раньше не могли договориться. И это, я бы так сказала, такая нотка переживаний, да, то есть и все вот эти вопросики будут решаться с вами, козероги первой декады, как раз-таки до смены кармических узлов, когда они перейдут, вот сменят ось с Овна Весов на Рыбы Девы, да, тогда вот станет, я скажу, чуточку полегче, да, это случится 12 января, как раз таки, да, козероги
второй декады, как раз таки на ваше время вы будете это прям таки ощущать, потому что за 2 недели до смены узлов вы будете очень сильно, у вас как раз будут дни рождения. Поэтому к своим дням рождения проходите эту историю, и козероги первой декады, и козероги второй декады, потому что это такое мощное время вообще в принципе для вас. Козерогов третьей декады скажу, что, ребята, все, что связано с кармическими задачами и реализацией, сейчас у вас такой, я бы сказала, большой карт-бланш. Здесь и Плутон вас подтягивает, здесь и Нептун вас подтягивает, здесь и Уран говорит: делайте, внедряйте новое как можно больше, реализуйтесь, да, чтобы все прошло как надо. То есть у вас сейчас планеты в прямом смысле делают в ваших транзитных картах, козероги третьей декады, шикарные аспекты. Да, сложность этих аспектов заключается в том, что нужно сделать свой максимум. Те, кто боится, стесняется, пасует, ленится, очень даже можно на этих аспектах просто упустить это время, полениться, наслаждаться жизнью, потратить это время, да. Но по прошествии такого периода обычно говорят: вот классно же было, почему не использованным остался мной этот период. Ребята, используйте этот период, хорошее для вас на самом-то деле время, для того, чтобы в следующем году у вас в 2025, да, сложилось все гораздо лучше, чем хотелось бы, да, чтобы уже сделанное вами в эту осень в следующем году давало плоды. Кстати, кто не смотрел гороскоп на 2025, ребят, в конце видео прикреплю, посмотрите, гороскоп для козерогов уже вышел, стройте планы, стройте свою жизнь, все возможно, да. Козероги — это трудяшки, которые реально знают, чего хотят, и к этому идут. Да, ребят, нелегко. Вы тот самый знак зодиака, которым я скажу, что легко не бывает никогда. Вот так, ребят. Ну вот еще можно сказать, что козерогам первой декады как-то вот по жизни легче, проще дается, да, ну просто потому что там управитель Юпитер у вас еще, но козероги второй и третьей декады, вот у вас все как-то вот глобальнее, мощнее, потому что управители другие, да, потому что время такое вот, вы родились в такое время, но вы сами выбрали родиться в это время, поэтому и задачи у вас по жизни немножко посложнее, но нет задач невыполнимых, нам каждому дается по силе, поэтому, ребят, работаем здесь. Надеюсь, никто там не огорчается, что я каких-то козерогов выделила, кому-то сказала, кому-то легче, кому-то проще. Все, естественно, зависит еще от парада планет в ваших натальных картах индивидуально, поэтому здесь индивидуальная комбо имеет место решать вообще все абсолютно по-другому, да. Ребят, идем дальше. Первая неделя после коридора затмений – это неделя, я бы сказала, такая агрессивная, построенная на Марсе, да, то есть то, что получилось пройти в коридор затмений, решить сложности, трудности, это я для всех козерогов сейчас говорю, да, неважно какой декады, получилось преодолеть свои страхи для того, чтобы выйти на новые возможности, потому что, ребят, козероги второй декады сейчас Лилит будет делать квадратуру к вашему Солнцу в транзитной карте, поэтому здесь я скажу, что у вас начнется до конца 2024 период преодоления своих внутренних страхов, барьеров. То есть козероги первой декады вот эту историю уже прошли в начале 2024, да, поэтому здесь сейчас пришел, я бы так сказала, ход козерога второй декады. Поэтому здесь, смотрите, переживайте сложные свои моменты, страхи, зажатости, что вы не позволяете себе пройти. Забегая вперед, для козерогов третьей декады эта история начнется с января. Лилит перейдет в третью декаду, я бы сказала, весов и будет делать квадратуру к вам. Поэтому здесь, ребята, козероги третьей декады, у вас получится сделать больше, чем вы хотите, если вы преодолеете свои страхи. Если нет, ребят, то как правило, нас всегда оставляют на том же уровне не другие люди, не обстоятельства, не сложившиеся как-то события, а наши страхи. Мы позволяем событиям складываться именно вот так. Поэтому, да, мои дорогие, идем дальше. С 9-10 октября, в зависимости от того, в каком полушарии вы проживаете, в западном или восточном, и до 20 октября у нас, я бы так сказала, период достаточно сложный, напряженный, но не настолько, ребят, чтобы прям сидеть и страдать.
Потому что у нас здесь сразу два мощных аспектов. Это Венера в оппозиции с Ураном и Меркурий в квадратуре с Плутоном. Как это сложится, скажется на Козерогах, да, всех декад? Скажу, что на Козерогах третьей декады сложится хорошо, на Козерогах второй декады тоже сложится хорошо. Козероги первой декады этот момент настолько не прочувствуют вот эту сложность. Но Меркурий, который будет в квадратуре с Плутоном, поможет, вот я бы так сказала, с мудростью и с дипломатией получится договориться в этот период очень даже хорошо. Поэтому здесь Козероги первой декады, не скажу, что у вас будет все как-то плохо, нет. Если вы хотите договориться мирно, красиво, заключить договора в работе, сделать сложную работу, получится хорошо. Если вы заинтересованы, чтобы в итоге получилось такое классное партнерство, сотрудничество, будет очень даже хорошо. Скажу, что касается отношений, Венера-Уран — это аспект у нас всегда свободы. Когда я хочу выйти из отношений, я устала, я ухожу, мне все надоело. Когда я хочу потратить все деньги, потому что Венера у нас еще будет в Скорпионе, и здесь история того, что вообще захочется тратить очень хорошо и быстро, да? Ребят, тратить на хорошие вложения долгосрочные получится хорошо. Тратить просто так по прихоти на свои какие-то мимолетные хотелки получится быстро растратить и дольше получится восполнять. Поэтому здесь будьте аккуратны в своих тратах. Это период с 9 округляю, да, по 20 октября. Плюс у нас еще 17 октября в этот период, в этот очень интересный период у нас с вами, ну, ребят, как обычно, это полнолуние. Полнолуние у нас агрессивное, я бы так сказала, агрессивное полнолуние в Овне. При этом у нас тут Марс еще и бьет и Солнце, и Луну. Плюс начинает сходиться у нас очень такой интересный аспект, который будет с нами примерно 2 месяца, плюс-минус. То есть он будет периодически появляться, очень медленно сходиться и расходиться. То есть это Марс в оппозиции с Плутоном. Собственно, поэтому могу и сказать, что это видео и названо «Осень силы», потому что здесь от нас требуется такой большой баланс. Да? А так как Плутон сейчас в Козероге, ребят, вы понимаете, что эта история, она достаточно сильная здесь. Про что? Марс-Плутон — это аспект бизнеса, сильного бизнеса, крепкого бизнеса, больших партнерств, больших, очень больших, огромных денег. И здесь история того, что нужно научиться жить в этих больших деньгах, нужно научиться жить с влиятельными людьми, с ними общаться, идти на контакт. Нужно научиться строить бизнес. Если вы хотите стать большим козерогом, иметь дело жизни, хотите вертикальную иерархию в своей компании, хотите очень хорошо подняться, я скажу, что этой осенью да. Кто очень сильно заметит это полнолуние? Ну, естественно, козероги третьей декады. Ребята, вас тут нормально поштормит. Сказать, что как-то сложно, нет. Выстоите, все будет прекрасно, все будет хорошо. Правда, сложно будет договориться. Но при этом старайтесь это делать. Здесь еще и Меркурий будет в квадратуре к Плутону по-прежнему, но Меркурий уже не в весах, а в Скорпионе. Поэтому здесь нужно даже на контакт идти с такой мощной силой, но при этом в желании договориться. Полегче, хорошо, кстати, будет козерогам первой декады для вас. Скажу, что это полнолуние не будет таким мощным, жестким, каким-то разрушающим. Козероги второй декады будут немножко на другой волне, поэтому, ребята, здесь проходим все свои страхи, переживания, нежелание расти, почему вы не набираете тот социальный статус, на который вы реально понимаете, что вы давно уже созрели, который вы имеете себе право позволить. Позвольте себе, да, у вас все-таки здесь Лилит уже прямым ходом говорит: ребята, надо трудиться. И да, ваши страхи будут вам говорить, что я уже готов, но для этого надо трудиться, для этого нужно прикладывать усилия. Делайте это, делайте, козероги второй декады. Для вас хороший, в принципе, период этой осенью преодолеть все свои, я бы так сказала, личные остановки.
После этого полнолуния скажу, что я знаю, вы от меня хотите услышать, хотя Козероги — это тот знак зодиака, который воспринимает вообще, в принципе, такие сложные, сложноаспектные гороскопы. И здесь, ну что уж говорить-то, после этого полнолуния сказать, что будет прям легко, свободно, кайфово и расслабленно. Хотя меня давным-давно смотрят Козероги, которые в этой жизни хотят что-то из себя, кого-то из себя представлять, да, поэтому, ребят, я понимаю, что говорю много аспектов на эту осень, много, стараюсь говорить быстрее, но на самом-то деле по интенсивности событий, которые есть, да, необходимо выработать гибкость, выработать внутреннюю силу и понимание того, что мы все-таки идем в Новый год, который не будет таким уж и простым, но еще раз хочу сказать, что у Козерогов, если случаются по жизни трудности, это не говорит о том, что вы люди плохие. Это говорит о том, что вы должны просто кем-то стать, что-то сделать, что-то создать, что-то построить. И вам, поверьте, это под силу. Даже если вы пока сейчас сами в себя не верите, я уж в вас точно верю, дорогие Козероги, потому что нам в этом мире никому никуда не пройти без вас, потому что только вы имеете такую стойкость в таких сложных социальных событиях. Идем дальше, ребят. После полнолуния у нас с 20 ориентировочно октября плюс-минус денек складываются события Солнца в квадрате с Плутоном, Венера в квадрате с Сатурном. И эта история продлится до конца октября и захватит еще новолуние, которое будет с нами 1 ноября. Да? Поэтому здесь, ребята, о чем это? О том, что хочется поагрессировать, это факт. О том, что хочется отстоять свою точку зрения. Делайте так. Но делайте, еще раз говорю, дипломатично, красиво, но при этом включайте интуицию в разговорах. Говорю это всем Козерогам. Козерогам третьей декады будет сложнее договориться, но при этом, ребята, у вас возможности больше, планеты вам помогают и говорят: ребята, делайте как можно больше. Здесь главное совладать с этими аспектами, потому что когда очень много планет дают силы, не все с этим могут справиться. И очень часто просто много энергии уходит не туда, на ссоры, скандалы, распыления и трату времени. Поэтому здесь, конечно же, Солнце, Плутон в квадрате — это про то, что нужно договариваться красиво, ярко, чтобы вас увидели, чтобы вас заметили, но при этом не испортить свою репутацию. Венера в квадрате с Сатурном — это история, которая говорит, что тратить по прихотям не лучшая идея, лучше в долгосрочные проекты вкладываться, лучше вкладываться в те истории, которые, я бы так сказала, они окупятся. И здесь однозначно в любовных отношениях у Козерогов будет немножко такое ощущение сухости, времени, как будто у вас не хватает, да, как будто эмоций у вас уже на это нет. Временный момент пройдет. При этом Козероги третьей декады, понимаете, что любовь будет вас всячески поддерживать. Поэтому здесь, ребята, не скажу, что Козероги третьей декады прям сложно у вас нет. Все возможно. В принципе, оно очень часто всегда так. Главное в это верить и понимать всю адекватность ситуации. Потому что когда даются сложные аспекты, сложные моменты, задачи, если мы не пасуем, а преодолеваем эти трудности, договариваемся, то есть когда мы хотим выполнить задачу просто ради того, чтобы выполнить ее на отлично и чтобы больше не витать в каких-то там иллюзиях, в эмоциях не застревать, да, а сделать это и понять, чего ты стоишь, тогда получается вот хорошо. Я скажу, что эта осень вообще для Козерогов история того, что нужно выполнять просто эти задачи, не эмоционировать вот так очень сильно, хотя захочется, ребят, мы все люди, даже такой стабильный знак зодиака, как Козерог, тоже люди, тоже переживают. Я знаю, что вы тоже волнуетесь за конечный результат, и в моменте можете тоже пылить, по крайней мере, здесь и Марс, Плутон заставят, конечно, очень сильно поэмоционировать. И да, скажу, что с 28 октября по 9 ноября
тоже такой один из сложных моментов, который начинает складываться перед новолунием. Новолуние 1 ноября, новолуние у нас будет в Скорпионе. Сами прекрасно понимаете, что знак вообще ни разу не простой, но здесь, конечно же, к этому моменту складывается у нас Марс в аспекте с Плутоном, но это уже точная оппозиция, то есть самая мощная сила, то есть этого аспекта, то есть все те дела, которые вы наметили себе в бизнесе, в работе, в карьере, в деньгозарабатывании, то есть вот то, что в октябре делали, в ноябре, оно начинает складываться. То есть то, что положили себе еще в коридор затмений, начали это делать. Помните, я в сентябрьском гороскопе говорила, что то, как мы проживем коридор затмений, и сейчас еще говорю, то, как мы выйдем из коридора затмений, проживем как раз-таки, начнем октябрь весь организуем, так и пройдет у нас и ноябрь, и декабрь. Без этого никак, ребят. У нас события в жизни не случаются вот просто так раз и случилось. Нет. Всегда у нас есть период, который нам закладывает почву для будущих событий. Поэтому да, октябрь это как раз таки закладка той самой почвы, как пройдет ноябрь. И с 29 октября по 9 ноября это точная оппозиция Марса с Плутоном, и это еще оппозиция Венеры с Юпитером. Скажу, что Венера-Юпитер это оппозиция, которая заставляет предъявлять претензии, особенно если мы не согласны, особенно если мы уверены, что мы не получили, не достигли, не заработали всего того, на что мы претендуем. Будь то личная жизнь, будь то работа, будь это финансы, будь то уровень жизни и комфорта, потому что Венера отвечает как раз-таки за уровень комфорта жизни, за нашу жизнь, которая нам нравится, за наш вообще в принципе внешний облик, как мы выглядим в глазах других людей. Это наш имидж. И если у нас вот ничего из вот этого нет, вот здесь, когда Юпитер как раз-таки начинает вот по самым болевым точкам бить, и, конечно же, в оппозиции эта история, которая такая достаточно очень сложная. Здесь можно на этом аспекте Венера и Юпитер начать ругаться со всеми, с близкими, с обществом, с коллегами по работе. И здесь суть этого аспекта, она такая, знаете, сложна тем, что можно очень здорово испортить себе репутацию. Вот очень просто круто испортить репутацию, поэтому здесь будьте аккуратны, предъявляйте все претензии только себе. Я знаю, период очень сложный. Сложно сказать себе, когда ты трудишься, пашешь, делаешь максимум, и оно не получается. Ребята, у всех не получается. Вам сразу скажу, что многие большие проекты, которые идут в долгу, они не с первого раза получались. Это такой работа в долгу. Вот это работа в долгу. Я понимаю, что сейчас очень классно, легко продается жизнь в легкости, это все должно быть вот так вот быстро и просто, просто это равно рост. Ну, козероги, вы-то уж меня точно знаете, те, кто козероги, живут прям по солнцу, да, прям козероги. Поэтому здесь, ребят, скажу так, постарайтесь своего внутреннего Юпитера, Наполеона, да, немножко сказать, что не сейчас, еще время не пришло. Но при этом здесь еще в квадратуре у нас Венера с Сатурном, который будет все-таки заземлять вот эти вот амбиции, которые хотят наружу идти, и которые хотят вот всем доказать, что вот нет, это не так, незаслуженно, несправедливо, у меня этого нет. Ребят, на самом деле мы сейчас каждый находимся на том самом месте, где и должны были быть. Как говорится, если у нас чего-то нет, значит нам не очень-то и хотелось, либо мы приложили недостаточно усилий. Так бывает, ребят, нужно просто себе в этом честно признаться, и когда вот мы честно себе признаемся на этом аспекте, да, Венера и Юпитер, тогда становится вот реально полегче, уходят какие-то вот претензии, уходит вот это желание кому-то что-то доказать, и начинается такая нормальная жизнь в планировании, в действии, в адекватном состоянии, уходят ссоры, скандалы. Поэтому здесь, конечно же, но это внутренняя работа над собой, потому что здесь еще и Венера, Сатурн, а Сатурн это всегда внутренняя работа над собой, когда мы реально понимаем, что время еще не пришло. И это такой, я бы так сказала, внутренний щелчок, который должен с вами случиться. Что дальше? Марс-Плутон. Четкий аспект, очень сильно прочувствуют вообще, в принципе, все козероги.
Козероги третьей декады, ребят, действуйте, давайте. Уже нужно идти в будущее, в развитие, потому что буквально вот если это 1 ноября, то 20 ноября Плутон уже выйдет из Козерога и больше никогда не будет в Козероге. Не будет вот этой мощи, силы, активности, вот этой бодрой энергии такой, с которой можно горы просто невероятные свернуть. Поэтому давайте, действуйте и внедряйте. Не стоит сидеть на месте, потом можно переживать. И да, идем дальше. 1 ноября у нас новолуние. Новолуние у нас в Скорпионе, Солнце, Луна в Скорпионе. Здесь что? Здесь история того, что на Козерогов сложится очень даже хорошо. Очень даже хорошо это новолуние. Сложнее всего будет, конечно же, дастся Козерогам третьей декады, Козерогам первой декады оно дастся легко, хорошо. Не скажу, что, ребята, непринужденно, но, по крайней мере, штормить так очень сильно не будет. Да? Здесь будет и коммуникация, здесь будет и видение вообще, в принципе, своей жизни, здесь будет понятно. Это Козероги первой декады, поэтому здесь я бы скажу, что страхи вас уже одолевать не будут, вы уже с этим прошли. Здесь главное решайте задачи, которые связаны у вас и с партнерскими отношениями, и с работой. Просто красиво, дипломатично, четко, потому что от вас именно требует жизнь вот таких вопросиков, решения всех задач и не откладывания их в долгий ящик, сколько уже можно, да. Козероги второй декады, у вас история, связанная именно с этим новолунием, не будет какой-то тяжелой, фатальной, печальной, нет. Здесь прекрасно делаете, прекрасно понимаете, кто вы, на что вы способны, что вы хотите сделать. Дайте себе немножко отдыха, если вы хотите, он вам необходим. Сатурн вам в прямом смысле говорит, распланируй свой день. Да, Сатурн еще немножко в ретроградном движении, и все, он заканчивает свое ретроградное движение в этом лунном цикле. Поэтому здесь, ребята, скажу, что на ближайшие 2 недели ноября, до середины ноября, чуточку больше, Сатурн в ретро-движении, и как раз идет, получается, делает прекрасный секстиль Козерогам второй декады. Ребята, планируйте, делайте работу вовремя, в срок, при этом давайте себе время отдохнуть, набраться сил, хорошее время для того, чтобы подключить хобби какое-нибудь, да, хорошее время для того, чтобы найти свои вот эти внутренние эмоции, разложить их по полочкам. Именно вот это новолуние даст хороший такой толчок к этому. Поэтому здесь, ребят, Козероги второй декады, действуйте, понимаете, что да, страшно где-то в каких-то моментах выходить из своих внутренних, я бы так сказала, границ, да, которые вы сами себе настроили, но все-таки бежать можно до бесконечности, но здесь главное остановиться, подумать, посмотреть на свою жизнь, принять верное решение о том, сколько может продолжаться так, как продолжалось раньше. В работе, в личной жизни, почему вы не идете в те самые отношения, в которые вы хотите, да? Почему вы не идете в то самое деньгозарабатывание, в которое вы хотите, почему у вас нету тех классных моментов в жизни, которые дают вам реально счастье, да. И здесь история того, что нужно за это браться. Лилит еще идет как раз-таки по весам, по второй декаде, делает к вам квадратуру, поэтому разбирайтесь, все будет хорошо. Идем дальше, ребят. 6 ноября по как раз-таки полнолуние. Полнолуние у нас в ноябре будет 15 числа, полнолуние будет у нас в Тельце. В земном знаке можно сказать, что Козерогам абсолютно понятная история. Но у нас как раз-таки вот история, если связана, я говорила до этого, в отношениях нужно четко все классно понимать, да, то здесь у нас Венера перед полнолунием впадает, я бы сказала, в такой коллапс, в квадратуру с Нептуном. И здесь иллюзии, переживания, моменты, где мы очаровываемся больше, где они есть на самом деле, моменты, где мы хотим себе немножко приврать для того, чтобы скрасить те самые сложные моменты, в которых мы не хотим себе разбираться, да? Это Венера в квадратуре с Нептуном. Скажу так, эта история очень сильно может затянуть Козерогов первой декады, поэтому, ребят, здесь
перед полнолунием в ноябре, будьте, пожалуйста, аккуратнее в отношениях, в данных обещаниях, не вводите в иллюзии, в обманы кого-то, либо же сами не обманывайтесь, потому что еще не просто у нас Венера в квадрате с Нептуном, так еще у нас Венера доходит оппозицию с Юпитером, да, поэтому здесь ворчать потом можно очень много и долго, да, козероги первой декады, поэтому здесь будьте аккуратны, в том числе в договорах, которые вы подписываете. Почему говорю про договора? Потому что у нас, да, потом все-таки у нас полнолуние 15 ноября, но в конце ноября, с 26 ноября у нас ретроградный Меркурий. Да, и да, перед ретроградным Меркурием вот такие аспекты всегда дают продолжение, я бы так сказала, вот того банкета, на котором нам не хочется находиться, да. И здесь козероги первой декады, будьте аккуратны с этим, с любовными отношениями, с интригами, со связями на стороне, не дай бог, потому что история может дать продолжение, которое не очень-то и понравится. Поэтому да, с 6 по 15 ноября у нас Венера в квадрате с Нептуном. Сложно будет как раз-таки козерогам первой декады. На козерогов третьей декады этот аспект сложится в принципе. Нептун вам помогает, если вы переключитесь с любовных отношений на работу, на карьеру, подключите свое творческое мышление, я бы так сказала, артистизм такой в работе, получится очень даже хорошо. Поэтому козерогам 3 и 2 декады все-таки хорошо бы поработать, потрудиться для того, чтобы не впадать в какие-то сомнительные связи. Козероги первой декады будут очень этому подвержены, поэтому, ребята, здесь аккуратнее. Здесь аккуратнее. Если хочется погулять, гуляйте, но понимайте, кто несет за это ответственность. Да, идем дальше. С 9 ноября у нас еще, ну как обычно, складываются всегда к полнолунию, к новолунию такие мощные аспекты. И здесь у нас, если 15 ноября у нас полнолуние в Тельце, то как раз-таки с 9 по 23 ноября у нас Солнце в оппозиции с Ураном. И я скажу так, ребят, Солнце в оппозиции с Ураном, точный аспект начинается прямо на полнолуние. И скажу, чем сложен этот аспект. Ну, на момент полнолуния у нас как раз-таки еще Луна будет в соединении с Ураном, понимаете, да? Козерогам вообще, в принципе, на козерогов третьей декады этот момент сложится хорошо. Захочется проявить максимально творчески себя, максимально креативно в работе. Захочется сделать то, что раньше не делали. Найдется на это внутренняя мотивация. И слава богу, ребят, козероги второй декады в это полнолуние будут, я бы так сказала, полностью в труде. При этом это будут хорошие такие дела, в которые раньше было сложно что-либо делать. Начнется другая история, я бы так сказала, потому что уже закончил ретроградный Сатурн работать, и он уже все, вот это вот как раз-таки на это полнолуние, он остановился, разворачивается, да, и здесь может быть небольшая такая стагнация. Может, наоборот, у кого-то дать обратный эффект. Все зависит от того, в каком состоянии у вас Сатурн находится в натальной карте. Если он у вас напряженный, и вы вообще не любите с Сатурном работать, тогда, естественно, вам как козерогу по жизни живется тяжелее, да, потому что вы с этой энергией не научились жить. И тогда вот в момент остановки Сатурна ретроградного как раз-таки здесь дела могут остановиться. Хотя они вообще могли бы быть очень даже сильно классные. И здесь все, что связано с обучением, с поездками, было бы классно работать. Но если у вас в натальной карте Сатурн гармоничный, то тогда в это полнолуние и несколько дней плюс-минус это будет очень хорошая такая история на то, чтобы заниматься поездками, обучением, вкладываться в знания, да, проходить какие-то сложные интеллектуальные моменты в своей жизни, там, сдача тестов, экзаменов, хорошее для этого время, да.
Здесь, потому что у нас Меркурий в оппозиции с ретроградным Юпитером, они начинают сходиться, ну то есть в оппозиции четко, и эта четкая оппозиция сложится к самому ретроградному Меркурию 26 ноября. Да, ребят, и здесь история того, что на самом-то деле козерогам второй декады будет очень хорошо. Вот с этой всей истории. Сложные знания будут даваться хорошо. Все зависит от напряженности Сатурна в ваших натальных картах. Здесь я уж всех под одну гребенку не могу сказать, ребята, потому что мы все с разным бэкграундом, да. Кто-то нарабатывает качество Сатурна, кто-то нет. И чем еще это полнолуние будет замечено? Козероги первой декады, ребята, помните, говорила, да, про любовь, про отношения. Здесь будьте аккуратны, Венера уже в Козероге, но кармические узлы квадратурами давят Венеру. Здесь, ребят, как раз-таки те иллюзии в отношении, те нерешенные вопросы, про которые я говорила ранее, обманы, неясности, споры, недоговоренности именно в любовных отношениях. И это очень сильно может связаться и на финансах, да, с финансами связываться в плохом ключе не очень-то хотелось бы, да, поэтому здесь будьте аккуратны, дорогие козероги первой декады. Это у нас полнолуние 15 ноября, и с этого момента скажу, что у нас идем дальше. 26 ноября, что уже, собственно, говорила, ретроградный Меркурий. Включается ретроградный Меркурий у нас будет в Стрельце, он не будет переходить в какой-то другой знак. На момент ретроградности он у нас в оппозиции с Юпитером. От этого этот период не становится легким. Меркурий ретроградный в Стрельце, я бы сказала, один из гениальных. Но находясь в оппозиции с Юпитером, находится ощущение такое, да, что нам хочется ругаться из-за справедливости, доказывать свою правоту, вместо того, чтобы познавать что-то гениальное, вместо того, чтобы делать что-то такое классное, крутое, связанное с искусством, культурой, творчеством, с планами на будущее, да, со своей целью по жизни. Нам хочется из-за этого с кем-то ссориться, ругаться, скандалить, доказывать. Не надо этого делать, не надо этого делать. Ретроградный Меркурий у нас будет с 26 ноября по 15 декабря. И здесь, ребята, скажу так, что, конечно же, козероги третьей декады выплывут, но при этом на этот период постарайтесь, дорогие козероги третьей декады, иметь такой четкий план в финансах, в отношениях. Постарайтесь выстроить стабильность, хотя сказать по правде, с Плутоном в вашем знаке-то стабильность — это такая история двоякая, да, мощная история, но вам она под силу, факт. Венера находится в Козероге, уже пришла к вам, поэтому здесь постарайтесь не пылить деньгами, да. Захочется я в плане того, что Венера будет в квадратуре с Лилит, и эта история, когда захочется потратить деньги, вложиться из-за страха, вот лишь бы их не потерять, лишь бы с ними что-то не стало. Вот эта тактика такая сомнительная. Не надо под эмоциями, под чувством страха что-то делать с деньгами. Или лучше я выйду из отношений, зато мне так будет проще, зато мне так будет легче, лучше одному или одной. Тоже такая так себе тактика, да. То есть это козерогам третьей декады. Я вам все-таки еще раз говорю, курс вперед, тактика на развитие, максимально козероги третьей декады в этот момент, несмотря на ретроградный Меркурий. Особенно если вы начали выполнять эти дела давным-давно, и сейчас вы их продолжаете, тем более. Потому что ретроградный Меркурий в Стрельце — это всегда хорошо, когда мы занимаемся планами, проектами на будущую реализацию. Козероги второй декады. Чем хорош период этого ретроградного Меркурия для вас? Собственно, здесь при Сатурне, который уже идет в директном положении, очень даже хорошо строить новые планы, выполнять новые задачи. Хорошее для этого время.
Сатурн прекрасно оказывает поддержку вам, дорогие козероги, как раз таки второй декады. Здесь и Уран уже подкатился в ретроградном движении, да, и тоже, говорит, внедряйте нечто новое. Да, несмотря на то, что ретроградный Меркурий. Но внедрять новые методы в работе с точки зрения деньгозарабатывания хорошо. Здесь Уран в прекрасном трине с Венерой. Делайте, ребят, делайте, будет хорошо. Козероги первой декады, ребят, ну у вас должно быть вообще все получаться, все должно складываться. Именно скажу так, нужно действовать и не бояться. Конечно, да, конечно, хочется залениться, конечно, хочется сказать, я устал, я ухожу. Здесь, конечно, еще и Нептун делает, вот я бы так сказала, такой не очень приятный квадрат, да, к вам, когда можно уйти в такое депрессивное состояние, особенно когда долго что-то делаешь и не видишь выхода, да, выхлопа не видишь, когда кажется, что не получается, когда хотелось сделать вот так, а получается вообще не так все, да. И здесь, конечно, ребят, скажу, что я вас прекрасно понимаю, но надо продолжать действовать, именно больше включать творческое мышление. От Нептуна только одна история. Включаем творческое мышление, включаем свое правое полушарие, включаем другие какие-то креативные методы действия для того, чтобы эту ситуацию обойти. Ну вот такой момент, ребят, скажу, что будет на этот ретроградный Меркурий. Я не скажу, что это будет какой-то очень сложный, печальный момент, который будет на козерогов как-то давить и создавать сложности. Ребят, нет. Здесь история только у нас, скажу, что с 1 декабря у нас новый лунный цикл. Новый лунный цикл — это новолуние в Стрельце. Сложится на козерогов хорошо, новый лунный цикл, да. Но, ребята, еще раз скажу, что это для вас начинается месяц подведения итогов. Так уж сложилось, что это подведение не просто итогов вашего личного персонального года, но еще и во многих странах мира, в большинстве, это подведение вообще, в принципе, итогов года. И здесь скажу, что на ретроградном Меркурии, если вы будете делать это в первую половину декабря, подводить итоги так себе, это будет непродуктивная история. Скажу, что у нас с 7 декабря еще вступает в силу ретроградный Марс, который уже с 4 ноября перешел в знак зодиака Лев. Да, ребят, и он у нас 7 декабря уходит в ретроградное движение почти на 3 месяца, да. И подводить итоги своей деятельности, вообще, в принципе, профессиональной, амбициозной, подводить итоги как себя, как личности, я бы так сказала, это, конечно, полезно. Но это будет не совсем корректно, потому что ретроградный Марс — это когда у нас сил не столько, сколько бы нам хотелось. Еще ладно, еще весь декабрь он будет во Льве ретроградный, да, то есть мы еще будем амбициозны, мы еще будем такие активные, с задором, мы еще такие будем позитивные, страстные, огненные, да. Ну, вообще скажу, что на сам день ухода в ретроградное движение Марса, это 7 декабря, да, у нас Марс будет в оппозиции с Плутоном, который в соединении с Венерой. Козероги 3 декады прочувствуют эту историю очень сильно и мощно, да, то есть амбициозно, захочется пылить, захочется ворчать и говорить, вот не получилось, вот сколько хотелось сделать и не получилось. Но при этом здесь все-таки Юпитер будет давать такую внутреннюю надежду и оптимизм, что все хорошо. Уран будет говорить, ну ладно, давай что-нибудь новое сделаем, тогда точно все будет хорошо. Нептун будет говорить, ну мы же и так постарались, мы молодцы. Здесь главное не впадать в иллюзии, честно себе ответить, да. Для козерогов второй декады, ребят, делаем, внедряем. Сатурн в директном положении идет и говорит, ну все будет хорошо, если мы будем делать. То есть планомерное выполнение плана, и будет хорошо. Козероги первой декады, ребята, доходит последний месяц вот этих вот сложных кармических задач. 12 декабря поменяется ось кармических узлов, уйдет в Деву, и еще немножечко забегаю, ребят, вперед. Ну, не получается рассказать вот так вот четко, вот просто вот так, потому что, ну, у нас все события, которые мы, если делаем, то планируем, то либо в прошлое, либо в будущее нужно заглянуть для того, чтобы дать ответ на какой-то вопрос, да. Поэтому
Поэтому здесь, конечно же, скажу, что еще, скорее всего, весь январь будете, козероги первой декады, вариться в эмоциях, в переживаниях от того, как оно случилось. Ну, потому что мы не сухари, мы люди, у нас есть эмоции. Потому что если мы за свое дело радеем, переживаем и стараемся, нам всегда есть что сказать и что пережить, да? Поэтому да. А Марс, когда уйдет в ретроградное движение и поменяет знак со Льва на Рака, вот здесь я вам скажу, ребят, вот сложно будет дать себе четкую, объективную оценку без эмоций. Без эмоций сказать себе, что вот да, вот так вот получилось. И я скажу, что как раз-таки вернется в Рака, это будет вторая декада Козерогов 7 января. И здесь уже не будет, ребята, у нас уже столько сил и задора, честно и без эмоций совершать какие-то действия, да. Поэтому скажу, ребята, так, что постарайтесь не пылить. Вот, подводя итоги года в декабре, говоря себе, что вот как-то вот можно было сделать еще больше. Конечно, можно было, но ценой чего? Выполняя определенные какие-то свои действия, отказываясь от каких-то граней своей души, мы всегда понимаем, что у любой нашей цели, к которой мы идем, у нее есть цена. Что мы отдадим за достижение этой цели? И вот если мы отдаем лень, нежелание расти, то и слава богу. А если мы жертвуем там время провождения с семьей, с близкими, своими какими-то качествами добрыми своей души, да, то я бы не сказала, что цель оправдывает средства, да. Можно, конечно, сказать, ну вот зато вот я стала жестче, да, особенно это к женщинам, козерогам относится, зато вот я заработала столько денег, но ценой чего? И здесь, вот, чтобы не хотелось, чтобы вы в зиму 24-25 года уходили не с теми эмоциями, потому что Марс в Раке будет еще и ретроградный до конца февраля. Ну, то есть там последняя неделя февраля он будет разворачиваться в Раке, и он потом еще будет весь март идти, выходить из этого Рака. То есть это эмоции, когда мы делаем любые действия с эмоциональной точки зрения. То есть у нас какая-то эмоциональная подоплека. То есть мы либо здесь из жалости, либо мы из гордости, либо мы с надрывом. Вот не хотелось бы, чтобы с надрывом, да, хотелось, чтобы с мудростью больше. То есть и здесь вот козероги первой декады скажу, что вот было бы классно вот конвертировать вот свои вот эти эмоции в мудрость. Потому что рак, в принципе, это знак зодиака, который эмоциональный, но если вот эту историю с Марсом в Раке пережить и сделать это, трансформировать не с точки зрения выхлопа эмоций, ссоры с близкими, скандалами, а именно как раз-таки с мудростью решать сложные задачи, которые есть, да, это именно договорные отношения в личной жизни, в работе, в карьере, с друзьями. Это вообще история, когда у нас кармические узлы идут по оси Овна Весов, это всегда такая история. И очень сильно будут чувствовать ее именно козероги первой декады. Поэтому здесь, ребята, у вас вот такая история, да. Козероги второй декады, просто планомерные действия, переживайте свои страхи, идите вперед, и тогда получится по итогу этой осени в работе создать планомерность действий, планомерность вообще в принципе в финансах. Но здесь нужно, еще раз говорю, мы с вами сейчас в коридоре затмений, и он не очень-то простой. Нужно именно эмоционально из него выходить, собственно, и договариваться. Козероги третьей декады, у вас большая мощь, огромная сила. Большая сила, большие возможности и гигантская невероятная ответственность, ребят, и поверьте уж точно, вам под силу козероги третьей декады. Поэтому, как видите, мои дорогие, хочется сказать, что все будет легко и просто, и нам как-то вот всем все дадут, но я вот по жизни не встречала кому вот что-то вот так вот далось, особенно если они этого хотели, и это далось очень легко.
Не скажу, что задачи какие-то сложные, нет. Эта осень требует от нас, от всех, именно выработки своих сильных качеств характера. Умение договариваться, умение в сложных ситуациях не пасовать, не обижаться, не страдать, не уходить в депрессии, хотя очень сильно захочется, да, особенно козерогам первой декады, здесь Нептун очень прям будет штормить, да, ребят. Просто понимаем, включаем мудрость, и это пройдет. Весной 2025 года, в конце марта, у нас Нептун меняет знак, переходит в Овна, и будет полегче. А пока вот так. Эмоционально понимаем, что сложно, эмоционально понимаем, что оно не все так легко, и жизнь не такая категоричная, потому что у козерогов есть такая история, оно либо черное, либо белое. Ну, кардинальный знак, ребят, это понятно, что иногда проще быстро сказать нет, и все. А здесь как раз-таки Нептун и говорит, что козерогам первой декады жизнь не такая однозначная, и это нужно понимать. Она не такая четкая, она гораздо многогранная, и очень много людей находится с нами в одной связке. Поэтому, ребят, скажу вам, что осень силы – это момент, который нас просит выработать в себе сноровку, гибкость и следование своим интересам, следование своему плану. Поэтому следуйте своему плану, напишите себе большой жирный план. Юпитера, кстати, в эту осень очень много, он создает очень много напряженных аспектов, еще и в ретроградном движении столько времени, поэтому, ребят, в ретроградном движении он идет по близнецам. Это знак зодиака, который любит все делать очень быстро, особо не задумываться, не переживать за остальных, просто лететь куда-то стремиться. Но нужно задумываться о жизни вообще, в принципе, в глобальном, потому что в июне 25-го у нас Юпитер поменяет знак с близнецов на рака. Да. И там, дорогие козероги, начнутся внутренние вопросики. Почему же я не сделал все вовремя, когда я понимал, что нужно это сделать, понимала, неважно, да, но надо делать, ребят, чтобы не было внутренних противоречий и чувства, что время пройдено, что время упущено. Не теряйте время. Все-таки самый главный ресурс по жизни, который не восполняется. Ребят, спасибо, что были здесь, спасибо, что досмотрели это видео до конца. Я надеюсь, что была полезна. Если у вас остались вопросы, оставляйте в комментариях к этому видео. Я постараюсь ответить в режиме свободного времени, как можно раньше, но вопросов становится все больше и больше, и я вам на самом деле за это благодарна. Ребят, увидимся с вами в следующем видео, и по классике в конце актуальной ролики, не видели, если посмотрите и примите верное решение. А я желаю вам потрясающей сильной осени и будьте продуктивны. Пока-пока.